В Україні розпочалась чергова хвиля мобілізації. З район не є виключенням про особливості мобілізаційного процесу, а також з інших питань, які турбують змівчан. Ми поговоримо з військовим комісаром Зміївського райвійськомату, підполковником Сергієм Пошалою. Вітаю вас, Сергію Вікторовичу! 20 січня розпочалась перша хвиля часткової мобілізації нового року і вже четверта за весь період. Розкажіть про її особливості і як вона буде проходити. Понял, значить, сьогоднішнього дня у нас началась мобілізація. четвертая это уже частичная мобилизация, которая происходит э, в нашей стране. Значит, эта мобилизация будет состоять из трех этапов, то есть в общем количество будет 210 дней э, с января с 20 и по август. Значит, э, будут призываться все военные обязанные, которые нам необходимы для комплектования вооруженных сил, пограничной службы, Других подразделений, как Национальная гвардия, так и Министерства обороны, мужчины будут призываться с 25 до 60, женщины до 50 лет. Значит, службу будут проходить люди в различных подразделениях. Но в первую очередь люди будут направляться сначала для обучения в центрах учебы то есть Десна, Полтава. Черкасы, люди обучатся, пройдут курс молодого бойца, вспомнят свои навыки. Многие, которые не служили, обучатся новой военной профессии, проведут боевой излагаджи и, будут направлены в подразделение ныне перечисленных под, формирование вооруженных сил на Звардии пограничных войск, значит, в до прохождения дальнейшей службы. Как они будут проходить, в течение какого времени, как правило, мы уже понимаем, что в течение года. То есть согласно закону, теперь мы тех людей, которых призвали в марте месяце, должны будем поменять опять же нашими ребятами. Несколько слов о той категории людей, которые из тех или иных причин не подлягают мобилизации. Значит, ну немаловажно понимать для себя, что многие люди, которые даже и желают пойти, одни не смогут попасть по определенным причинам. Одна из этих причин, первое это здоровье. Это немаловажно, потому что, как показала практика до предыдущих призывов по мобилизации, многие не прошли медкомиссию, потому что уже в 50 лет, в 40 лет есть серьезные заболевания, которые э, сказываются на том, что человек не сможет выполнять э, функции э, человека в погонах в полном объеме поэтому как бы ни хотелось таких мы не смогли отправить значит э следующий фактором почему человек не сможет быть призванным это по семейным обстоятельствам никому не для секрет что если у мужчины три ребенка и более он не подлежит призыву у нас есть конечно много людей которые имеют у пять детей и шли воевать но во-первых это не э отказывались от своей отсрочки отказывались от своих преференций э, по своим идейным соображениям. Это во-первых. Во-вторых, есть люди, которые на самом деле являются, у них на иждивении там престарелые родители или там ребенок инвалид, который требуется постоянный уход. Естественно, исходя из э, норм законодательства, из обычной логики, такие люди не должны уходить э, служить, у них есть серьезные семейные проблемы. Значит, третья категория людей, которые не подлежат мобилизации, это те люди, которые забронированы за народным хозяйством. Что это значит? Те предприятия, которые, на которые есть мобилизационный план, и они выполняют, в мирное время они ставятся на специальный учет. Люди, которые работают на оборонную промышленность, естественно, их никто от, с предприятий снимать не будет. Иногда люди задают, почему там, там э, один там, мой товарищ ушел служить, а второго не отправили. Потому в каждом случае комиссия определяет индивидуально. Если человек забронирован, у него дается на 6 месяцев, накладывается бронь. И естественно, он опять же на этом же заводе, на нашем военном заводе или там в каком-то фермерском государстве, э, занимается именно нашей армии. армії, он, я думаю, що больше більше как як спеціаліст себя на если мы якщо ми відправимо ворожоване силы. Відповідно до указу президента раніше мобілізовані громадяни будуть звільнені в запас, як і коли це буде відбуватися, що робити, якщо військовослужбовець відмовиться йти в запас, скажімо, з патріотичних мотивів. Значить, ті люди, які вислужили установлені норми. но хотят связать свою судьбу в дальнейшем с защитой страны или считают своим патриотическим долгом э, не э, приехать вернуться домой, а продолжить. Значит, они э, подпишут краткосрочный контракт. Это там э, первый контракт разрешается подписываться на 18 сейчас месяцев. Подписывается контракт и дальше он уже проходит не как призванный по мобилизации, а как контрактник таким вот образом. Будет происходить это вот. дальнейшая їхня служба. Ті, хто именно хоче остаться. Не секрет, що чимало зміївчан зараз задіяні в антитерористичній операції, чи всі вони живі здорові? Значить, благодаря Господу Богу, мабуть, обучені зміївчан у нас нету 200-х. Всі живі, здорові. Было у нас несколько раненых людей. Они сейчас э, находятся или в отпуске, или дальше продолжают э, нести службу. Значит, погибших нет, ранено несколько человек было. Поэтому в принципе, э, по, исходя даже из этого, нельзя сказать, что мы ведем полномасштабную войну. Декілька слів про статус учасника антитерористичної операції, кому він надається і де його можна отримати, а також що він дає людині Немаловажно підчеркнути, що прекрасно всі піднімають, що ті, які люди будуть возвращатися з зони антитерористичної операції, вони получають статус учасника бойових дій. Что это вкратце скажу, что, что это значит. Во-первых, э, особенно в, в связи с тем, что э, повысились там, э, коммунальные платежи и так далее. То есть, во-первых, человек обладает льготами. То есть, он э, 75% за него платит государству. Бесплатный проезд всеми видами транспорта. Ну и там очень, очень много льгот, которые имеет участник боевых действий и его семья. Поэтому эти люди, я буду особенно наблюдать, чтобы э, правильно были оформлены документы, получили эти удостоверения, копии отдали на, по всем службам, коммунальным и так далее, и ими пользовались. Люди, которые помогли своей стране, считая неправильно, имеют право на, очередные, на льготы от своего государства. Продовж останнього року ми спостерігали за зміцненням матеріально-технічної бази Збройних сил України, за забезпеченням військовослужбовцями, засобами захисту як з боку держави, так і з боку волонтерів. Наскільки ви оцінюєте сьогоднішній стан забезпечення армії? Ні не, не можна бути все рішення Кожен день э, дає свої корективи. Тобто, э, якщо був бронежилет там четвертого степені захисту, то э, у нас даже в Украине их там было там, два года назад, их просто не было, то сейчас, э, как, по, как правило, уже жизнь показывает, что он должен быть не только обладать э, против, бронебойными действиями, но еще и по своим характеристикам, как по массе, по удобности, он тоже должен быть для любого бойца. Поэтому, естественно, там уже и пятый, и шестой класс что он тоже легкий, но располагает всеми э, техническими данными, чтобы защитить солдата на поле боя. То же самое, как каски, то же самое вооружение, которое сейчас э, старается страна, хотя она находится в очень тяжелейшей экономической ситуации, поставлять и обеспечить полностью вооруженные силы, особенно те, которые переб... э, пребывают э, в зоне антитеррористической операции. Естественно, туда, потому что это наши волонтеры ездят, рассказывают, и все ребята, которые приходят в отпуске, обязательно с ними беседуют. Тоже мне интересно, как у каждого организованного, разные части, где-то лучше, где-то хуже. Но общий уровень такой, я могу сделать вывод, что на достаточно высоком уровне происходит обеспечение. Не могу отметить, особенно наших волонтеров. Те волонтеры, которые... Местные, там, даже наши змеючане, которые ежедневно помогают, э, при, приносят там на сборный пункт. Там, даже той же картошка, тоже э, крупы какие-то, какие-то домашние пирожки. Э, вооруженные силы, э, согласно нормам, обеспечены всем. Но я всегда подчеркивал, что ни, ни одна э, казенная тушенка никогда не заменит э, мамкиный галушок. Поэтому... Конечно, во-первых, это очень приятно, и человек, который там находится, он ощущает о себе заботу. Поэтому это очень важно. И когда волонтеры обеспечивают многое большое количество тех вещей, которые страна в на настоящий момент не, не успела или не в состоянии была дать по каким-то причинам, те же э, там, прицелы ночного видения. Те, те, же последние образцы там рации. Покупают, э, вплоть до того, что автомобили там, повышенной проходимости там, э, и отправляют туда нашим солдатам. То есть это уже на, волонтеры на таком уровне работают. Я, честно говоря, не знаю даже где-то в, э, в какой стране мира э, армия финансировалась не только с э, бюджета страны, а и за народные средства. И сейчас на самом деле вооруженные силы становятся вот именно народной армией, потому что э, люди, которые с различных областей, различных слоев общества, начиная от э, пенсионера и кончая действительно э, там, предпринимателем уже серьезного уровня, э, какую-то часть своих, своих доходов передают на нужды армии. Я считаю это очень правильным. Активність волонтерів вражає, але останнім часом були посилені заходи безпеки. Тож, чи потрібні зараз для поїздок груп волонтерів до Донецької та Луганської області якісь спеціальні перепустки, і як це зараз відбувається? По-перше, зараз проблема э, туди, допустимо, ви знаєте, пробускова стала пропусним э, пунктом стало намного менше, щоб туди в'їхати, навіть в цю зону. Поняття, що в той зоні, в якій насичені бойові дії, И работает достаточно серьезная диверсионная группа. Знаете, что вот на днях вот в Харькове произошел очередной теракт. То есть не, не, не все так э, просто, как многие себе представляют. Сидя, допустим, дома, попивая чай и смотря, в, в теплой квартире. Но сами волонтеры уже на, э, больше полугода туда они ездят как на работу. Естественно, знают, как можно проехать. Как, как лучше доставить э, те необходимые вещи, которые на сегодняшний момент крайне необходимы. Поэтому проблем с проездом, я знаю, пока не существует. Если есть желание, то можно проехать в любую часть, в которую именно наш земельчанин хочет проехать. Аби зберегти спокій в нашому регіоні при райвійськоматі було створено загін територіальної оборони. І минулого року було відкрито учбовий центр для підготовки і тренувань військовослужбовців. Розкажіть, як наразі задіяна учбова база і наскільки загін забезпечений всім необхідним? Значить, на самом деле у нас є да, своя воєнна база, можна назвати навчальний центр, називається Біле Озеро. на котором происходит у нас практически ежедневное занятие с, как с ротой охраны, так и с загонами обороны. Значит, у нас достаточно сейчас людей, которые даже приехали из других районов и пожелали вступить именно в наши, в наши отряды. Поэтому занятия происходят в плановом режиме. Инструктора работают. Как правило, стараемся заниматься это выходные дни, чтобы люди как можно меньше отрывались от от своих будедных вопросов, то есть решения производственных, там какие-то семейных. Поэтому в принципе обеспечение там нормальное, обогрев, кормление все происходит благодаря там волонтерам, благодаря администрации. Поэтому в этом плане мы работаем и знаю, что уже достаточно большое количество людей прошло, пер, получило первичные навыки военные. поэтому я считаю, что это не дай бог, конечно, но поможет в случае опасности выполнить достаточно на высоком уровне свои функции. И наостанок, Сергей Викторович, несколько слив ты мужчинам нашего района, які вже зовсім скоро отремонтирует повесткой до райвейского мату. Ну, что хочется сказать в первую очередь? Во-первых, конечно, никакой падники тут не происходит. Все прекрасно видели. Было очень трудно в первую мобилизацию, когда вот год назад мы ее проводили. Во-первых, мы четко не понимали, на какое время. Не было юридических документов. Все происходило в... В сложное время не было назначено ни президента, не было у нас э, сформированы новый Верховный Совет. То есть было много-много проблем, которые и люди сами себе задавали, да я сам себе задавал тоже вопрос, э, где у нас правомощности, для чего происходит. Когда мы отправляли в первую мобилизацию и в Луганске, и в Донецке, все было достаточно спокойно и никто не думал, что начнутся боевые действия. Сейчас, когда уже все стало на свои места, и все понимают, кто есть кто, и, и с кем мы ведем э, антитеррористическую операцию, понятное дело, что паники не может быть. Знаю и верю в том, что э, все те, которые патриотически настроены, они придут и отдадут свой долг. Те люди, которые по каким-то причинам пытаются спрятаться за жену, за на и заняли позицию отсидеться, я считаю, это из этических норм неправильно, но из нынешних уголовных норм тоже неправильно. Поэтому, естественно, будут к людям, которые каким-то образом будут уклоняться, приняться административную и уголовную ответственность. Дякую вам, Сергію Вікторовичу. А я нагадую нашим телеглядачам, що про особливості мобілізаційного процесу, а також з інших питань, сьогодні нам давав відповіді військовий комісар Зміївського райвійськомату підполковник Сергій Пашала. До нових зустрічей в ефірі.